Генрих Сапгир. Леса чудеса. В леса чудеса мы поедем с тобой. Там бродит у озера лось голубой. Там чащу хвостом подметает леса, чтоб чистыми были леса чудеса. В леса чудеса мы поедем. Там встретимся с умным медведем. Заглянем к сове в дупло. В дупле у совы тепло и светло. Две лампы, два глаза совиных, и тут же диван на пружинах. Рассядемся я и ты, и медведь, и будем песню лесную петь. Ель, береза, дуб, сосна, солнце, звезды и луна. Дуб, сосна, береза, ель, солнце, дождик и метель. А после я приглашу сову, и все мы отправимся в гости ко льву. Живет он под горкой в пещере. Лев добрый, табличка на двери. И добрый лев тебе лапу подаст и промурлычет «Здрасть!». И смело ты можешь погладить льва, только спроси позволение сперва. А хочешь, с оленем в пятнашки играй, ведь это такой удивительный край. Не обижает никто никого, все любят пятнашки и прятки. Но больше всего там любят стихи и загадки. Туда мы отправимся, ты да я. Только с собой не возьмем ружья, и дома оставим твой старый пугач. Там первый закон — никого не пугать. Висит объявление у самой опушки. Вам пистолеты, рогатки и пушки. Вход в эту сказку закрыт навсегда. Скорей собирайся, поедем туда. Веселая азбука. Ара, славный попугай, в шашки с аистом сыграй. Белка прыгает с шестом, небеса метет хвостом. Волк играет с зайцем в мячик, это что-нибудь да значит. Гуси спорят и галдят, а гагары победят. Динго по бревну ходила, удивила крокодила. Ёж надел трусы и майку, сколько дыр в них, угадай-ка. Жаба, чем ты недовольна? Проглотила мяч футбольный. Зебра, зубр и конь и вол все играют в волейбол. Игуана и тритон очень любят бадминтон. Кот надеть коньки не может. Кто из вас ему поможет? Лев летит на мотоцикле. Что ж такого? Все привыкли. Мишка на велосипеде мчится к финишу, к победе. Носорогу-бегуну перейди дорогу, ну? Осьминог надел перчатки, а тюлень удрал с площадки. Пеликан ныряет ловко, вот что значит тренировка. Рак раздумывать не станет, в карате клешней достанет. Слон летит на парашюте, машет хоботом и шутит. Тигр прыгнул дальше всех, вот невиданный успех. Утки плавали в канале, в результате три медали. Филин пешкой взял ферзя, за доской дремать нельзя. Хомяки раздули щеки, спят лентяи на припеке. Цапля — тренер по ходьбе, даст советы и тебе. Черепаха выжать штангу помогла орангутангу. Шмель стрелял из лука в цель. В цель попал веселый шмель. Щука плавает на яхте, у руля стоит на вахте. Эму страуса берем, мы в команду вратарем. Юный заяц встал на лыжи. Вот он финиш, ближе, ближе.
Ягуар ракеткой машет, и тапир за сеткой пляшет. Я сказать вам всем хочу: слава шайбе и мячу. Смеянцы. В стране хохотаний жили смеянцы. Любили смеянцы веселье и танцы. И просто смеяться любили смеянцы. Пусть слово не ново и шутка стара. Смеяться готовы они до утра. Признаться порою бывало и так. Глядят друг на друга, смеются в кулак. Да что в нем смешного, в соседе твоем? Нам просто приятно смеяться вдвоем. А если кто падал и ушибался, не хныкал, не плакал, вставал и смеялся. Смеянцы трудиться любили, по будням они мастерили из каждой шутки дудки, из каждой улыбки скрипки, из самого громкого хохота барабаны полные грохота. И каждое воскресенье смеянки пекли печенье из хорошего настроения. Так жили смеянцы, не зная забот. Но вот в страну хохотанию прибыл дракон. На трех самолетах пожаловал он. Над смехоградом ударил гром. Дракон опустился на смеходром. Солидный дракон, трехголовый, блестит чешуёю лиловой. Сбежались смеянцы. Скажите, откуда такое смешное нелепое чудо? Дымом дохнули три головы. Слушайте вы, отныне смеянцы, смеяться не смейте, иначе вы будете преданы смерти. Испепелю, мое слово — закон. Я, как известно, ужасный дракон. Смеются смеянцы дракону в ответ. Драконов на свете давно уже нет. Да разве такие драконы бывают? И вовсе не так они рты разевают. Какой там дракон? Трехголовый жираф. Хо-хо, да ведь это пожарный рукав. Хе-хекс, трехголовый? Ха-ха, это ж чайник из племени чайников необычайных. И криком, и смехом совсем заглушен. Но я же дракон, убеждает дракон. Ты уж, ты лягушка. Дракон разозлился, как жаркая печка дракон раскалился. И тут бы, наверное, случилась беда. Но вспыхнул дракон и сгорел без следа. Со злости сгорел, да. Над городом смеха веселое эхо. И шуткам, и песням звучало в ответ. Драконов, драконов, лиловых, зеленых, огромных и страшных давно уже нет. И ласточки в небе затеяли танцы. В стране хохотания жили смеянцы. В стране этой очень легко оказаться. Просто вам надо, друзья, рассмеяться. Стихи про слова. Мяч — это слово веселое. Кирпич — безусловно тяжелое. Корова — слово рогатое. А слово арбуз — полосатое. Сладкое слово — мороженое. Друг — это слово надежное. Большая медведица. Вот медведица большая, кашу звездную мешает, большим ковшом в котле большом. А рядом тускло светится малая медведица, маленьким ковшичком собирает крошечки. Цветные слова. У травы зеленые слова, и слышны они едва-едва, а у ветра синие слова, и от них кружится голова,
А у солнца столько ясных слов, красных песен, золотых стихов. Всех друзей сегодня я зову слушать солнце, ветер и траву. Весенний двор. Солнце вешнее пригрело, все вокруг зазеленело. И ольха, и ветла, и дорожка, и метла, и скамейка, и забор. Вот какой зеленый двор. Великан и великанчик. Был у маленького сына добрый папа-великан. Был у папы великанский подстаканник и стакан. У него была подушка, точно снежная гора. Великанскую газету он прочитывал с утра. С великанским бутербродом пил он кофе, а потом набивал большую трубку капитанским табаком. Был у папы великанчик, очень маленький сынок. В очень маленькую кружку наливал томатный сок. Великанчик великану до колена доставал и за папой на прогулке еле-еле поспевал. Но сажал его на плечи добрый папа-великан и тянулся сын навстречу солнцу, птицам, облакам. Кто как спит? Лошадь спит обычно стоя. Стоя спать тебе не стоит. У тебя не столько ног. Лучше лежа спать, дружок. Куры с голубями вместе, сидя, дремлют на насесте. Сидя спать не очень сладко. У тебя же есть кроватка. Спит клубком свернувшись кот. Греет бархатный живот. Подражать ему не будем. Спать клубочком вредно людям. Тело в узел завязав, спит под деревом удав. Ну скажи, какой чудак будет спать в постели так? В занавеске ветер дышит, занавеску чуть колышет. Сон приходит в тишине. Спи спокойно на спине. Небылица в лицах. Здорово, Никодим! Здорово, Егор! Откуда идешь? С Кудыкиных гор. А как у вас, Егор, поживают? На босу ногу топор надевают, сапогом траву косят, в решете воду носят. Наши сани едут сами, а лошади наши с усами бегают в подполье за мышами. Да ведь это кошки! Комара тебе в лукошке. Наши кошки живут в гнезде, летают везде. Прилетели во двор, завели разговор. Кар-кар, да ведь это вороны. Мухомор тебе вареный. Наша-то ворона ушаста, в огороде шастает часто. Скок да скок, через мосток, белым пятнышком хвосток. Да ведь это зайчишка, в нос тебе еловая шишка. Нашего зайца все звери пугаются. Прошлой зимою в лютый мороз серый зайчище барана унес. Да ведь это волк, по лбу тебя щелк. Неужели не слыхал никогда ты, что волки у нас рогаты? Волк трясет бородой, пообедал лебедой. Да ведь это козлище, щелчков тебе тысяча. Наш козел под корягу ушел, хвостом шевелит, ставить сети не велит. Да ведь это Налим. Нет, не Налим. Мы про Налима не так говорим. Налим Никодим гордится собою. Налим Никодим носит шапку соболью. Ни перед кем ее не ломает. И шуток тоже не понимает. Про Фому и Ерему. Слышь, Фома,
Ну что, Ерема, скучно дома взаперти? На работу, что ли, пойти? Фу ты ну ты, на работу, что ли, пойти? Вот Фома коня выводит, а Ерема взял саху. Вот Фома солому сеет, а Ерема шелуху. Фу ты ну ты, а Ерема шелуху. Пролетела быстро осень, а за ней пришла зима. «Ничего», — сказал Ерема. «Не взошло», — сказал Фома. Фу ты ну ты, фу ты ну ты, ну и ну. «Слышь, Фома, ну что, Ерема, скучно дома взаперти, на охоту, что ли, пойти? Фу ты ну ты, на охоту, что ли, пойти? Вот ружье несет Ерема, а Фома несет капкан. Вот медведь Фоме навстречу, а Ереме злой кабан. Фу ты ну ты, а Ереме злой кабан. Повернулись оба брата, да как пустятся домой. А кабан-то за Еремой, а медведь-то за Фомой. Лают псы, гогочут гуси, на деревне кутерьма. «Нас с тобой», — сказал Ерема. «Не догнать», — сказал Фома. Фу ты ну ты, фу ты ну ты, ну и ну. «Слышь, Фома, ну что, Ерема, скучно дому взаперти, на рыбалку, что ли, пойти? Фу ты ну ты, на рыбалку, что ли, пойти? Вот Фома садится в лодку, а Ерема сел в челнок. Вот поймал Ерема лапоть, а Фома поймал чулок. Фу ты ну ты, а Фома поймал чулок. Худ челнок, дырява лодка, гонит по морю волну. «Мы идем», — сказал Ерема, а Фома сказал «ко дну». Фу ты ну ты, фу ты ну ты, ну и ну. Аруны. Мы играли в игру. Вовка крикнул «не ори». Мне обидно. «Я ору? Сам потише говори». Мы забросили игру. Он орет, и я ору. Он вопит, а я сильней. Иго-го, и-а, и-гей! Сполошили весь двор. Это что за страшный ор? Цирк приехал, где пожар? Безобразие, кошмар! Вовка смолк, и не гу-гу. Я ответить им хочу, но сдержаться не могу. На всю улицу кричу. Привели меня домой. Мама шепчет, что с тобой? Бедный мальчик, ты в жару. Я не болен, я ору. Папа рявкнул, не орать. Я свалился на кровать и заткнул подушкой рот. Но во мне все орет. Изо рта не крик, а хрип. Наконец-то я охрип. Хорошо, что я охрип и от крика не погиб. 4 конверта. Вот конверт большой и желтый. Как же нас конверт нашел-то? Листья по ветру неслись, и конверт летел, как лист. Через поле, ниже, выше, прошуршал по скату крыши, соскользнул тихонько вниз и улегся на карниз. Тут на стул Аленка встала и конверт легко достала. На конверте адрес мой, а обратный чей? Лесной. Смотрим не без интереса. Что же пишут нам из леса? Пишут лисы, пишут лоси, пишут зайцы. Осень, осень, пожелтело все вокруг.
пишет пестрый бурундук. Вот записка и от белки. Почерк белки очень мелкий. Полчаса мы разбирали. Над словами хмурил бы. Наконец-то прочитали. Есть орехи и грибы. Пишут утки с озера. Ночью подморозило. Ох, озябли наши лапки. Наши лапки очень зябки. Рано утром мы собрались и на юг лететь собрались. И решила все собранье передать вам до свидания, пишет Михаил Иванович. Отыскал берлогу на ночь. Утки тянут в путь дорогу. До весны ложусь в берлогу. Пишет ежик. Листопад. На пеньке семья опять. Тут же под корнями пня комнатенка у меня. На постели лист резной. Ждите весточки весной. Ящерица написала. Бегать по лесу устала. Кто в берлогу, кто в нору. Я же прячусь под кору. И еще два ерша нацарапали спеша. Извещение о том, что река покрылась льдом. Переписка прекращается. До весны ерши прощаются. Вот и зимушка зима, а из леса нет письма. Что ж не пишут нам зимой? Ведь известен адрес мой. Вьется вьюга, крутит, вертит. В форточку влетел конвертик. Белый, яркий, с красной маркой. Ну-ка, Лена, посмотри, что за вести там внутри. Это пишут снегири. Вот что пишут снегири нам. Тихо в мире снегирином. Снег сверкает по равнинам в свете розовой зари. Прогуляться в лес на лыжах приглашают снегири. А синица, верткий хвостик, приписала: ждите в гости. Завтра буду у кормушки. Я и две мои подружки. Пишет рыжая лиса. Стали белыми лиса. А от зайцев нет письма? Есть, и длинная весьма. Пишут, что на той неделе шубки белые надели, что вся жизнь их на бегу, что ночуют на снегу, и что ночи очень долги. Ну, а что нам пишут волки? Пишут волки, пусто в брюхе, ходим-бродим все без толку. Даже зубы с голодухи положили мы на полку. Ну а больше писем нет. От сороки нам привет. Подпись у нее проста. Черточка и два креста. Все слова мы прочитали. И вестей уже не ждали. Но как раз под Новый год телеграмму дятел шлет. Сообщает наш приятель. Елку выбрал, точка, дятел. А сегодня на рассвете распахнул оконце ветер. Над просторами земли говорили журавли. Не они ли уронили, подарили нам с тобой этот сверток голубой? Хоть поверьте, хоть проверьте, 101 привет в конверте. От скворцов, от грачей, от гусей, от журавлей шлют нам жаворонки трели. Тирли-тирли, прилетели. А две ласточки-касатки нам прислали две загадки. Что мы лепим, а не вьем? И о чем поем вдвоем? Пишет нам бобер прилежный. Под кустом расцвел подснежник. Уверяет нас Налим, что вода чиста над ним. Рады, рады два ерша, что погода хороша. Старый еж из норки вылез, пишет, почки распустились. Даже мишка косолапый сбоку на бок повернулся и на щепке левой лапы нацарапал: я проснулся. Птичья почта нам соленой принесла конверт зеленый. Что же там в конверте этом? Что из леса пишут летом? Вот что пишет нам куница.
Родила лисят лисица. Три лисенка лают звонко. Называет их отец. Рыжик, хвостик и хитрец. Пишут пеночки с полянки, что у маленькой зарянки появился сын приемный, очень жадный и огромный. Птичке маме очень трудно, есть он просит поминутно. Червяков и мух глотает, но всему предпочитает жирных гусениц зеленых, ненасытный кукушонок. Пишет рыбка Колюшка, что с детьми ей горюшка, что весь день в воде шалят 100 веселых колюшат. Пишет вся речная рыба, ждем без удочек, спасибо. Пишет Мишка, мед нашел я в дупле у диких пчел. Сам бы ел и вам послал, но боюсь пчелиных жал. Приезжайте, пишут зайцы, через всю страницу вкось. Приезжайте, пишет лось. Извещают нас синицы, что сегодня состоится замечательный концерт. Заглянули мы в конверт, а в конверте два билета. Два билета прямо в лето. Все конверты мы с тобой сохраним, Алена. Желтый, белый, голубой и еще зеленый.